Добрый день, я вас приветствую. Меня зовут Артем Атиполихин, я работаю в международной юридической компании StapoFloers. Уважаемые мои друзья и коллеги, хочу вам сообщить, что ежегодно в детском киевском кардиоцентре оперируется более 2000 маленьких детей. И 300 маленьких детей могли бы умереть в первые дни своей жизни, если бы им не помогли и не предоставили тот диагностический медицинский инструмент, который им необходим. Для эффективной диагностики и результативного лечения врачам необходима промка и Я призываю вас присоединиться к благотворительной этой акции и помочь всем нам вместе собрать средства для детского кардиоцентра. Чем быстрее мы это сделаем, тем больше детей останется живы. Вы можете пожертвовать деньги на сайте Украинской биржи благотворительности или по реквизитам, которые видите на экране.